Для чего вас нам для того, чтобы якось -то выразить себе? И, и все же таки рух, він больше за за цель. Вы это... выпачаете еще раз. И еще одна галочка. колись не иная. Это, это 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 одна виточка, это другая, а виточка это такая. Галочка колись не казала. Вот я бы хотела, чтобы мы все чтобы мы все жили где в одном доме, в большом доме. Таком. И в каждом квартире жила бы та такая вот семья. Этого. И понимаете, если бы вот так оно сложилось в жизни, то если бы рядом рыба крышила, Ларисочка, Маришка. Знаєте, я думаю, що в тому випадку я б, б був мабуть, міністром мабуть, тому здравоохраніння. Наші, наші... Хто-то би нас спають, хто би заставив. Ходили. Обов'язково ми б тягнулися, ми б тягнулися, ми б надихалися. Це дуже і дуже важливо. Це дуже і дуже важливо. За наше. Я посмотрела, боже мой, какая у нас съемкая жизнь, ребята. Сколько совместных походов, сколько совместных вылазок куда-то сколько мы э, просто выбирались <laughs>, ознакомительные какие-то экскурсии. И вот я смотрю, все настолько родные, и все вместе. Вот каждый человек, он что-то привнес в нашу жизнь и стал частью этой жизни. И вот э, ощущение, что их нет, как-то исчезло, растаяло. Потому что они вот рядышком, они все родные все, близкие, и с ними связано столько событий, столько интересных моментов, столько моментов, когда нужна поддержка. Вот мы все как-то селились в разное время, вот, но всех нас удерживает вместе на протяжении такого огромного количества лет то общее, что нас объединяет. Это доброта, это желание помочь везде, где ты можешь помочь, и всем, кому ты можешь помочь. Вот. Это стремление что-то узнать новое, рассказать другому, научить другого то, чему умеешь ты сам, поделиться чем-то вот внутренним, огромным, своим, которое может быть полезно для кого-то. И вот все наши ребята, которые здесь, которых мы помним, которые являются частью нас всех, вот каждый из них обладал какими-то своими чертами характера и как-то раскрасил нашу жизнь чем-то своим, чем-то родным. вот Людочка, я смотрю, на везде вот добрая, улыбчивая какая-то. Она со всеми нашими походами, она всегда вливалась в любую авантюру, которую, которые ее привлекали, она всегда готова была поддержать. Вот. Саша, он многому нас всех научил. Это и акваланги, это и серфы, это э, вот какие-то моменты, велопоходы, просто пешие походы он поделился всем, чем он мог, потому что он не интересовался практически, ему все было интересно. Он за все хватался, он все пытался попробовать. Галочка Лебедева. Ну, самый добрый человек из всех, кого я знала. Человек, который всегда готов каждому помочь, прийти на помощь в самую трудную минуту. Вот, это я всегда ее звала галочка, палочка, выручалочка, потому что она всегда выручала абсолютно всех. Вович, настолько надежный человек, и я более надежного человека не знала. Это человек, который многое умел, многое знал. И если он за что-то брался, я знала, что это будет доведено до конца, и это всегда будет сделано на самом-самом высоком уровне. Нет, Чаркина. А, большой оболтус. но которого я знала, в общем-то, тоже много лет, потому что ну, мы фактически, когда с ним познакомились, он тоже работал на радиозаводе. И мы выезжали в велопоходы с ними. Он тогда э, был более мобильный, более подвижный. Это потом он как-то от всех отошел и полностью раствориться. Ну, вот бывает только на наших вот, каких-то огромных совместных встречах. Вот. Много людей, которые даже не знали, как вот Сережа там рядышком э, военка, там, где Альхабик, Ерема и вот этот Сережа. Поднялась буря, и лодка опрокинулась. Два человека, из трех погибло, один сумел а вот. Ну и у каждого из нас есть еще какие-то свои близкие родные люди, которые ушли, которые поставили глубокий след внутри нас. И давайте вспомним всех тех людей, которые были частью нашей жизни, которые сумели сделать глубокое, цельное, и которые просветили ну, радужными цветами нашей жизни. Жизнь. Красивые. Будьте красивы, будьте любимы, будьте счастливы. А сколько додать до того, ну, сколько мы сможем, а столько дадим за вас. Мы вас любим, мы вас любим. Мы вас любим. Мы вас любим. Мариша. Я с вами, я с вами. Я уже напилась, я больше не могу ходить. Второй бік. Сказувай так. Ти куди повірить, а все брешек, каже. Винажіть каперука, а ти прихожу. Это как бы, да, все Слушай, как бы, да, и, и достичь, но, Свято! Да, да. Свя свято, и вот ну, треба вот, то, как, для кого-то есть, и, попутя, не треба считать ритм, а может, будет привід чтобы раньше, Я дякую всім за зустріч і бажаю, щоб ми зустрічалися э, надалі. І надалі, і, да. надалі? і, і, і тут була, тут я вже хтось висказував, що рух це таке, то, рух це наше така, життя наше. Просто життя гідає, а ще багато чого такого.

І мені хочеться випити це ту долю, що нас звела. і головним чином тут всі туристи, всі певної направленості. І давайте вип'ємо за те, що нас було всіх разом. І за тих, хто залишається в нашому серці. І так що за вас, мої любі друзі, за те, що нас було разом. Будьмо. Давайте Будьмо. за нас.